что ощущаешь? Холодно. Я сильный страх в тебе ощущаю. Увидимся ли мы снова? Ты все время думаешь о своей матери. Я скучаю по ней. Я вернусь и освобожу тебя, мама. Даю слово. Мне не хватило сил спасти тебя, мама. Мне не хватило сил. Даю слово. Но я даю слово. Это в последний раз. Они как животные. И я уничтожил их будто животных. Я тоскую. Тоскую по тебе. Я многое могу исправить. И всегда исправляю. А тут не смог. Почему она умерла? Есть вещи, которые нельзя исправить. Ты не всесилен, Энни. И жалею об этом. Когда-нибудь я смогу. Я буду самым могущественным из джедаев. Я обещаю тебе. Я научусь делать так, чтобы люди не умирали. Энни, я беременна. Ты слышал когда-нибудь легенду о Дарте Плего Симутро? Это же просто прекрасно. Он так тонко познал темную сторону, что мог даже спасать тех, кто был ему особенно дорог, от смерти. А этому может кто-то обучить? Только не джеда. Я не хочу потерять тебя, как потерял мать. Я обретаю могущество, которое ни одному джедаю и во сне не снилось. Ради тебя. Тебя спасти. Энакин, не разбивай мне сердце. Ты стал на путь, который я не могу принять. Когда-нибудь я смогу. Я буду самым могущественным из джедаев. Я обещаю тебе. Я научусь делать так, чтобы люди не умирали.